Вот и все. Умер человек, да? Ты куда? Что, помогать пойдем? Ты куда? Ух, ебать! Нифига себе, машина взорвалась. Чапаева 3, тут прям на этом шоссе, ну, на прибрежке. На развороте ехал, взорвался, все. То ли подложили бомбу, то ли что. Джип Тойота. Все подушки сработали внутри. Ебанулся. Бабать, ебать. АРК 472. Ой, ой, ужас. Ой, вообще, ну ты куда летишь, придурок? Ужас. Ой, вообще, урод. Скотина. Идиот. Ой, я так и знала. Твою мать, блядь.
плавно повернул направо. Бля. Готовьтесь через 300 метров плавно повернуть направо. Бля, пацаны! Тормоза сказали, пацаны! Плавно поверните направо. А, бля! А, бля! Заебись. Нахуй.